15-й заезд. Есин Николай у нас на дистанции. Журавлев Мишка должен был быть, но, видимо, нету. Хаиров Макс, Скляров Дмитрий, Луньков Ярослав, Матвеев Егор, Ирьков Александр. Лидирует Есин. На второй позиции Скляров Дмитрий. На третьей строчке Хаиров Максим, номер 131. И на четвертой позиции Луньков Ярослав. Шестнадцатый заезд. Юноше 15-16 лет. На первой позиции вырывается Журавлев Артем. Исаков Василий на второй позиции. Цымбалистый Глеб на третьей, на четвертой Карпов Даниил.